обслуживаемый, но... Необслуживаемый, да? Но если по песку и воде сильно, вот если после песка в воду залезть, то у меня было, я долго не был, весь запылился, ну песок, потом после дождя начал что-то скрипеть, я уже думал их менять. А тут, вон, вижу, ну, помыть с трудом удается, поэтому эти точно менять надо. И с этими что еще плохо, что в мотор все это говно может попадать. Сейчас пошел. Поэтому ВДшку мыть. Ну, с кирпичами ездить еще хуже, тем более собаки могут покусать. Вот, а здесь это, сейчас я сделаю здесь классно. Так, крутаните. Нет, в другую сторону. Еще. Ну, шумит. А он под нагрузкой только получается. Ты газ шумишь? А его еще если какое-то время покрутить, отпускаешь, он начинает сам вращаться. А для чего ты это делаешь? Масло разлито смыть либо, а то оно попортится. Там осторожно, под ногами провод. Кого-то засосал. Ну, неплохая операция. Первый раз какое-то нормальное обслуживание подшипник. Такой чуть-чуть смазать. Поменять еще успеем. А у тебя сколько у него уже пробег? 2200. А у него есть километраж, да? Да, он записывается с телефона, соединяешься. Температуру корпуса, температуру батарейки. Там сколько каждая батарея анализирует. Ну, кстати, с батареей неплохо уже, циклов сколько прошло. Это нормальная единица. Ну вот все и говорят, что это даже дороже берешь, и тут лучше сделано в плане долговечности. В принципе, не сложно, вроде наклейку срезаешь, там внутри эти болтики, тут тоже для апгрейда возможности есть. Это как называется модель? Xiaomi Electric. Xiaomi Electric. Xiaomi, да? Ну, к Xiaomi пишет. Ну, как Xiaomi, вот эти да. телефоны, они сейчас много чего делают. Вот мне пылесос последний понравился, 25 тысяч. Вот такой маленький, вот такой ручной. А Нет, уж пылесос есть, может на нем кататься. не робот, но роботов тоже не миллион. Тут непонятно, как стоит как-то. Вот тут, наверное, крышку снимать надо. А если лезть внутрь, то надо еще лаком мотор покрыть каким-то, чтобы он меньше токов, там, короче, и больше от пыли будет здесь. Ну, это вот тяжело крутится, когда космос вообще сопротивляется. Зато всегда, когда крутишь, всегда энергия вырабатывается. И реально ощутимо, он у меня умирал. Я потолкал, хоп, опять заработал. Я еще чуть проехал, опять умер. Вот в Алмате там на ютубе парень рассказывал, у них город в одну сторону. Всегда наклон. Ты можешь, например, если с утра едешь, это можно потом еще насевшим назад ехать. Не, а так ничего не скрипит. Вот под весом тут большим. Сильно не буду тоже увлекаться. Вот такой вот звук. Что это за звук? Звук трения. Так вот, как-то оставить можно будет крутиться. Вот. Такой холостой ход. Ну вот прям слышно вот такой звук. Как он под нагрузкой обычно. Интересно, почему сейчас слышишь? Ты хочешь еще подлить? Не знаю, вот столько хочется сбрать. Он выпален. Не в ту сторону.
чуть-чуть. Да. Ну ты капли капни туда. Что она вниз потекла. Можно вообще А подать. может положить на бок надо? А может. Смотри, вот так. Да. Тогда где они там туда? Нормально. Все, И весь. бобка, конечно, тонкая, она сопротивляется. Ну, нормально. Все, весь затопился. А прям кладите на бок. Нет, прям на бок. Не, а с другой стороны тоже? А что ты хочешь самокатом делать? Подшипники забрызгать маслом. Пока чисто. Записывай. Кольцом? Да. Так, что-то не надо. Вон, все помыл, вот отсюда хорошо видно, видишь, подшипник вот с этой стороны. Мгм. Ну что-то постукивать начало. С этой стороны. По одному тут, а спереди все хуже. Передний вот больше страдает. Раньше ВДшки забыли. Ну, а Блядь, есть что там масло? специально пластмасса цепей. Блин, А это машина обычно масло. не сможешь подержать? Бытовой его продают. Не понял. Что не так?